Так, господа эксперты, вопрос. Мотор очень редкий, 2 литра на Форде Транзите, но их ставили еще на всякие Сиерры, Скорпио. Это фордовский мотор 2.0 OHC. И вот такой вот звук. Скрывал клапанную крышку, регулировал клапаны. Дело не в них. Стук откуда-то в районе звездочки распредвала. Как будто бы стучит клапан, но это не клапан. Я смотрел. И стучит очень сильно. Не понимаю, не могу понять причину. Прям очень жестко стучит. Что это? Пишите.